Сон является мудростью от Аллаха, свят Он и велик. Это спокойствие, отдых, обновление сил, приток свежих мыслей. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сделал так, что сон может быть и поклонением, взаимоотношением с Аллахом. Поэтому есть много суннатов, которые выполнял посланник, алейхиссаляту вассалям, перед сном. И нам следует их выполнять. Первое – это рано ложиться спать, чтобы проснуться до утреннего азана. Перед сном желательно сделать омовение, использовать сивак, встряхнуть покрывало, потому что на нем может оказаться какой-либо ссор. Ложиться следует на правый бок, правую руку подложив под щеку. Желательно читать дуа, которое читал посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям. Аллахумма ин амсакта нафси фагфир лаха, ва ин арсалтаха фахфадха бима тахфад бихи ибадак ас-салихин. Именем Твоим, Господь мой, я улегся на бок, и по Твоей воле я поднимусь. Если Ты заберешь душу мою, то помилуй ее, а если отпустишь, то защити ее посредством того, чем защищаешь Ты своих праведных рабов. Также желательно читать аятуль Курси, суру Аль-Кафирун, суру Аль-Ихлас, Аль-Фаляк и Ан-Нас по 3 раза, затем следует плюнуть на ладони и провести по телу. Отец или мать тоже могут совершать такие действия для своих детей. Это защищает и хранит их от многих бед. Также желательно перед сном покаяться перед Всевышним во всех своих грехах и ложиться спать, очищая сердце и простив всех людей. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Кто из вас может быть подобным Абу Замзаму?» Сподвижники удивились: «А что Абу Замзам?» Он был обычным мусульманином, но когда ложился спать, он говорил: «О мой Господь, кто причинил мне вред, делал за меня ибад, говорил обо мне нехорошее, всех прощаю». Такое великодушие помогает человеку ложиться спать с чистым сердцем. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, не спал в комфортных местах. Иногда спал на подстилке, на шкуре, а иногда даже на полу. У него была кровать, однако она была из веревок. Однажды наш господин Умар ибн Хаттаб вошел к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, а он спал на этой кровати. Стояла жара. Посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, был вспотевший, и от веревок на его коже отпечатались красные линии. Умар заплакал. «Султаны и цари спят в мягких постелях», — ответил Умар. «А ты, посланник Аллаха, спишь на такой кровати». Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, ответил: «О, Умар, что принесет нам ущерб, если им мирское, а нам ахират?» Это правило установил пророк, саллаллаху алейхи вассалям, и человеку следует практиковать его в жизни. Однажды пророк, саллаллаху алейхи вассалям, проспал и спросил: «Что вы сделали с моей постелью?» Домочадцы ответили: «Мы сделали ее чуть мягче». Тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Это помешало мне бодрствовать ночью». Не следует наслаждаться сном, это помешает встать ночью. Однажды пророк, саллаллаху алейхи вассалям, увидел в мечети человека, спящего на животе. Пошевелив его ногой, и сказал: «Встань, такой сон вызывает гнев Аллаха». А в другой версии говорится: это сон обитателей ада. Досточтимой сунной является кайлюля. Это легкий короткий сон до обеда, чтобы потом были силы встать ночью. Пророк, алейхиссаляту вассалям, порицал сон после утренней и предзакатной молитвы, потому что в это время распределяется ризк Аллаха. Однажды некоторые люди пожаловались пророку, саллаллаху алейхи вассалям, на бессонницу, и пророк, алейхиссаляту вассалям, научил их читать такое дуа: «О Аллах, звезды исчезли, люди уснули, Ты вечно существующий. О вечно существующий, усыпи мои глаза и сделай спокойной ночь мою». Человеку, который видит во сне то, что пугает его, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, велел прибегнуть к Аллаху в защите от шайтана и поплевать в левую сторону 3 раза. Важная сунна – это просыпаться еще до утреннего азана. Люди иногда спят до восхода солнца. Когда пророку, саллаллаху алейхи вассалям, поведали о таких случаях, он сказал: «Это человек, в ухо которого помочился шайтан».
потому что он спит при наступлении времени молитвы. Желательным действием является после пробуждения протереть лицо руками, затем помянуть Аллаха и прочитать дуа. Хвала Аллаху, который оживил нас после того, как умертвил, и к Нему возвращение. Затем использовать сивак, сделать омовение, а после совершить намаз. Сообщается, что когда человек спит, шайтан завязывает 3 узелка. Если человек проснулся при поминании Аллаха, развязывается 1 узелок, второй развязывается при совершении омовения, а 3 при совершении намаза. Если человек так не сделает, то когда он пробудится, нафс будет скверным, а если развяжет узелки, то он проснется с чистым нафсом и целый день будет счастливым и спокойным. Если соблюсти этику сна, то сон будет бодрствованием. Ибн Масуд говорил: «Я желаю во сне то же, что и в бодрствовании». Мы знаем, что наш любимый пророк, саллиллаху алейхи вассалям, спал, закрыв глаза, но не сердце. И мы надеемся, что, выполнив этику нашего посланника, алейхиссаляту вассалям, мы получим тайну бодрствования. Да возвеличит нас Аллах возможностью увидеть пророка, алейхиссаляту вассалям, во сне и объединиться с ним в раю. Это баракат слов Аллаха. Скажи, о Мухаммад, если вы любите Аллаха, идите за мной, и тогда Аллах возлюбит вас.